il a pris la corde et réglé tout ça. И тогда он поднял эту скрипку и начал на ней играть. Et quand il est monté cette violon, il a commencé à jouer avec elle. Et tout le monde entendait la musique. И когда он играл это произведение, это был прекрасный звук. Et le son qui sortait, il était magnifique. Все в зале, они завороженно слушали с открытыми глазами. Tout le monde, il était vraiment touché par la musique qu'ils ont entendue. Никто не ожидал такого прекрасного звука от такого старого и израненного инструмента. Il n'y avait personne qui pensait que cet vieux instrument pourrait donner assez belle musique. И тогда после этого начали подниматься руки, и кто-то предлагал $1000. Et après ça, il y avait plus en plus beaucoup de monde qui sont montés les mains. Il dit, on peut donner $1000. Кто-то предлагал $3000. Quelqu'un qui a proposé de donner $3000. И она была продана за $20 000. Et cette violon, elle était vendue enfin pour $20,000. И эта история нам показывает о том, как наша жизнь в руках Создателя Dans cette histoire, on peut voir comme notre vie dans les mains de notre Créateur может быть преображена. peut être transformée. Наш Господь, который сотворил нас для того, чтобы мы играли для Него, чтобы мы были инструментом в Его руках. Notre Dieu, il est Créateur. Il nous créait très bien pour changer le monde. Вы знаете, наша жизнь, она ничего не стоит без Бога. Savez-vous que notre vie, elle coûte rien sans le Dieu? Это как эта скрипка, которая никому не нравилась, и никто не хотел давать за нее много. Notre vie était comme cette violon au départ qui coûtait rien parce qu'elle était endommagée et il n'y avait personne qui voulait l'acheter. Но в руках нашего Создателя, нашего Господа, Mais dans les mains de notre Créateur, мы имеем это чудесное звучание, мы имеем этот чудесный звук, и люди могут наслаждаться этим. nous avons des transformations. On a le son qui est très beau et notre vie, ça change. И если вы думаете, что мне сделать, чтобы стать сегодня этим инструментом в его руках, Et si maintenant vous êtes en train de penser qu'est-ce que je peux faire pour être transformé dans les mains de notre Créateur, я хочу сказать, просто приди к Нему. je peux vous dire qu'il faut juste venir vers le Dieu. Такой, какой ты есть. Comme tu es. Может быть, у тебя порванные струны. Peut-être tu as très endommagé. Может быть, у тебя нет внешнего какого-то отличия, какого-то яркого стиля. Peut-être tu penses que tu es pas assez belle ou beau. Может быть, сегодня ты находишься в самом низу. Peut-être aujourd'hui tu penses que tu es très très bas. Но наш Господь, Mais notre Dieu, это твой Создатель. c'est ton Créateur. Он дал тебе, вдохнул в тебя дыхание жизни. Il t'a donné inspiration de la vie. И Он дает тебе сегодня этот шанс снова преобразиться, снова стать на это место, которое Господь приготовил для тебя в Царстве Своем. Il te donne aujourd'hui la chance de changer ta vie dans ses mains. Давайте скажем Ему спасибо в этот прекрасный день. Tu peux dire maintenant merci le Dieu. Это прекрасная возможность для нас. C'est une grande possibilité aujourd'hui. Еще больше приблизиться к нашему Господу. Se rapprocher vers le Dieu. Еще ближе стать и более стать похожим на Иисуса Христа. Tu peux être plus ressemble à ton Dieu quand tu viens chez lui. В этом дне Pendant 7 jours, мы можем сказать: «Я люблю Тебя, Господь». on peut dire aujourd'hui, je t'aime mon Dieu. Возможно, вы не видите сегодня так много прославляющих на этой сцене. Peut-être tu vois pas maintenant beaucoup du monde autour de toi ou sur la scène présentement. Но знаете, что самый лучший инструмент Mais tu sais que l'instrument qui est это, le meilleur, это ты и Бог. c'est toi et le Dieu. Возможно, первые христиане, они не имели, возможно,
музыкальных инструментов, когда находились рядом с Иисусом. Peut-être dans les passés, nos frères et nos sœurs chrétiens, ils n'ont pas eu assez des instruments pour jouer pour le Dieu. Но Иисус говорил, воспоем, то есть они воспевали. Mais le Jésus a dit qu'on va chanter. На этой вечере, перед тем, как его распяли, Devant aller sur le croix, ils ont chanté. они пели, да. И самое главное, нам сегодня быть этим инструментом. Et qu'est-ce qu'on peut faire aujourd'hui? On peut être juste les instruments dans les mains de notre Dieu. Благословение всем нам. Bénédiction à nous tous, И давайте помолимся. et on va prier. Дорогой Господь, спасибо Тебе за этот чудесный день, который Ты создал для этого, для Твоего дома сегодня, для Твоей церкви, для Твоих детей, Господь. Спасибо Тебе, что Ты с нами сегодня, и Твой Дух Святой, Он здесь, на этом месте, Он объемлет это место. Благослови, Господь, чтобы наши сердца, они были в Твоих руках, как эти, Господь, скрипки, как эти инструменты, Господь, чтобы нам быть сегодня в этом прекрасном потоке Твоей любви, чтобы нам быть сегодня в этом прекрасном потоке Твоей силы, Господь. Мы жаждем, мы хотим наполниться сегодня, Господь, мы хотим сегодня изливать свои сердца к Тебе, мы хотим сегодня, Господь, находиться в Твоем присутствии, и наши сердца, Господь, наши сердца, если Ты видишь, Господь, что-то мешает нам сегодня прийти к Тебе всем сердцем, то мы просим, удали это, Господь, очисти наши сердца. Пусть всякий грех, он уйдет, пусть всякое понимание неверное, оно оставит нас. Пусть всякая, Господь, духовная стена, она падет сегодня. В этом дне мы желаем иметь, Господь, беспрепятственную Твою благодать, которая объемлет нас и объемлет нас, наши сердца, наши судьбы, наши семьи, наши дома, Господь. Твоя любовь, она всеобъемлющая, Господь. И никто не может, Господь, нас отлучить от любви Твоей. Никто не может, Господь, сказать, что Ты отлучен от моей любви, потому что никто, никакая тварь в этом мире не имеет силы это сделать. Только Ты, Иисус, в нас, только Ты, Иисус, наш Царь, только Ты, наш Бог, можешь изменять, можешь совершать Твои чудеса, можешь совершать Твою любовь внутри нас, Господь. Ты знаешь, как нас использовать, потому что Ты есть великий мастер. Ты есть великий мастер. Нас создал. Знаешь струны нашей души, знаешь струны наших сердец, Господь. И наши тела в Твоих руках. Ты знаешь, как нас исцелять. Ты знаешь, как нас поднимать, как нас воодушевить. Воодушеви нас, Господь. Мы хотим быть народом святым. Мы хотим быть народом, поставленным, Господь, на вершину горы, чтобы быть светом для этого мира, Отец. А мы Тебя будем славить, петь имени Твоему, Всевышний. Ибо Ты благ, ибо вовек милость Твоя. Аминь. Давайте прославим Господа. И сегодня будет вечеря, приготовьте что-нибудь, если вы дома, смотрите онлайн, для этого. Ты со мной, будь со мной. День и ночь, ночь и день льется хвала. День и ночь, ночь и день хвала для царя. День и ночь, ночь и день льется хвала. Ночь и день хвала для царя. День и ночь, ночь и день льется хвала. День и ночь, ночь и день хвала для царя. День и ночь, ночь и день льется хвала. День и ночь, ночь и день. Ты достоин всей хвалы, о Иисус, Ты достоин славы всей, о Господь.
все творение для Тебя, все творение от Тебя. Ты достоин славы. Слава Тебе, мой мастер, слава Тебе, мой Творец, достоин всей хвалы. О, Иисус, Ты достоин славы всей. О, Творец, все творение для Тебя, все творение от Тебя. Ты достоин славы день и ночь, ночь и день пусть льется хвала. День и ночь и день хвала для Царя. Умножайте хвалу, отдавайте хвалу Царю, умножайте хвалу, отдавайте хвалу Царю. День и ночь и день, день и ночь и день. О, рабаши балараде, кира барабарале, кора барабаши, кора баларалае. Твоя вода, Твой Божий Дух изливай. Наполняй, изливай, Господь, Божий Дух. Esprit de Dieu, les eaux vives, les rabroshi valarabarale, kora valarabarale.
Слава Богу. Ça nous transporte. Это просто переносит нас. C'est les meilleurs escaliers que j'ai pris pour aller aux cieux jusqu'à présent. Это самые лучшие лестницы, которые я когда-нибудь воспользовался, чтобы к Богу подойти. Wow, la musique nous aide à nous transporter. Музыка помогает нам просто перенестись. Wow, merci beaucoup. Спасибо большое. Merci, peuple de Dieu. Bonjour. Здравствуйте, народ Божий. Спасибо. Ça va bien aujourd'hui? Как дела? Vous savez, aujourd'hui, c'est une journée spéciale. Вы знаете, сегодня такой особенный день. C'est spécial parce qu'on est aujourd'hui. Это особенный день, потому что мы сегодня. C'est la seule journée dans laquelle vous pouvez vivre. Это единственный день, в который вы можете жить. C'est vrai, toutes les journées qui se sont passées sont passées. Знаете, все дни, которые были, они уже прошли. Ils vivent un petit peu ici à cause de l'expérience. Они тут просто находятся из-за того опыта, который есть. Et demain n'existe pas encore. Но завтра нету еще не существует. La seule chose que vous pouvez faire, c'est vivre aujourd'hui. Все, что вы можете делать, это жить сегодня. Et c'est pour ça qu'on appelle ça le présent. Вот почему мы его называем настоящее. Aujourd'hui, je vais vous parler du vide. Сегодня я вам буду говорить о пустоте. Il n'y a eu un vide que quelques secondes. Да, интересно, только несколько секунд были на самом деле пустота у нас сейчас. J'aurais pu étirer, mais vous avez compris le principe. Я мог бы и дольше молчать, но вы поняли принцип. On n'est jamais très à l'aise avec le vide. Нам пустота не нравится. Le vide, ce n'est pas naturel. Même la nature est contre ça. Пустота, она неестественна. Даже природа против пустоты. Dieu aussi est contre le vide. Бог тоже против пустоты. On va se rappeler au début des temps. En fait, je vais commencer par la définition. Я начну с определения. Vous savez, le vide, ça n'existe pas. Вы знаете, пустота не существует. C'est la définition du vide. Il n'y a rien. Знаете, потому что определение пустоты просто ничего нету. Il y a une définition que j'ai bien aimée cependant. Есть определение одно, которое мне очень нравится. Il était dit que le vide, c'est quelque chose qui est dépourvu de son contenu original. Сказано, что пустота это то, Ce qui ne contient plus ce qu'il то, contenait что не avant. содержит, то, что оно должно было содержать. Vous savez, le froid non plus n'existe pas. Знаете, на самом деле, даже холод не существует. Ça existe dans notre langage. Конечно, оно есть на нашем языке. Мы говорим так, выражаемся так. Bien sûr, on est au Québec, je me souviens des hivers. Конечно, мы в Квебеке, поэтому я, конечно, зиму помню. Le froid existe. Холод есть. On peut le ressentir. Мы можем его просто ощутить. Mais le froid n'est qu'une absence de chaleur. Но на самом деле, холод это просто отсутствие теплоты. Или тепла. De la même façon que la noirceur n'existe pas. В то же самое время, то же самое, что нету темноты. La noirceur est une absence de lumière. Потому что темнота это отсутствие света. Et si on étire, on peut mettre ça aussi pour le péché et pour Dieu. Qu'est-ce que le péché? C'est l'absence de Dieu. И то же самое, если мы можем как бы удлинить, мы можем сказать по поводу греха и Бога. Что такое грех? Это отсутствие Бога. Je viens juste de dire que le vide est dépourvu de son contenu original. Я только что сказал, что именно пустота это отсутствие оригинального содержания, которое должно было быть там. On le voit très bien avec Adam. Мы это видим с Адамом. Dieu a créé les ciels et la terre, il a créé les animaux, il a créé tout ce qu'on voit ici. Бог создал творение, Бог создал животных, все, что мы видим. Et il a créé Adam. И он сотворил Адама. Au début, Adam était rempli de la présence de Dieu. Вначале Адам был наполнен Божьим присутствием. Il n'y avait absolument rien qui pouvait être... il n'y a rien qui pouvait déranger Adam. Il n'y avait pas de péché à ce moment-là. Не было греха, поэтому ничто не могло бы помешать Адаму. Adam était rempli. Адам был наполнен.
Et puis, à un moment donné, il est arrivé ce qu'on connaît déjà. И спустя некоторое время произошло то, что мы уже знаем. Et Adam, pour les raisons qu'on connaît, a décidé de pécher contre Dieu. И Адам из-за известных нам причин решил согрешить против Бога. Lorsque Dieu a dit à Adam, ne prends pas de ce fruit, car tu mourras certainement. Когда Бог сказал Адаму, не вкушай от этого плода, ибо ты, наверное, умрешь. Il ne voulait pas parler de la mort physique. Бог не говорил о физической смерти. Il voulait parler de la mort spirituelle. Бог говорил именно о духовной смерти. D'ailleurs, quand Adam a pris le fruit défendu, celui qui donnait la connaissance du bien et du mal, Мы даже видим, что когда Адам взял этот запретный плод, который от добра и зла, мы видим, il était encore là, il n'est pas mort. что он еще оставался живым, он не умер. Mais à ce moment-là, il a péché. Il s'est donc coupé de sa relation avec Dieu. И в то время он согрешил, он лишился именно связи с Богом. Dieu a créé Adam et Ève pour être un contenant. Бог сотворил Адама и Еву, чтобы они были содержащим. Nous avons été créés serviteurs Мы сотворены служителями, et nous avons été créés pour contenir quelque chose. и мы сотворены, чтобы содержать что-то. Ce quelque chose, c'est Dieu. И то, что мы должны содержать, это присутствие Бога. Je vais vous donner un exemple avec une bouteille d'eau. Я вам дам пример с бутылкой воды. Une bouteille d'eau qui ne sert pas à contenir de l'eau, c'est pas une bouteille d'eau, c'est une bouteille. Бутылка воды, которая не служит, чтобы содержать воды, это не бутылка воды, это просто бутылка. Le but de créer une bouteille d'eau, c'est pour contenir de l'eau. Цель, почему есть бутылка воды, это для того, чтобы эта бутылка содержала воду. Quand Dieu a créé Adam, son but était sa gloire. Когда Бог сотворил Адама, цель Бога была своя слава. Il voulait avoir une relation avec Adam Бог хотел иметь отношения с Адамом. et il voulait avoir une relation intime. Il voulait être avec lui. И он хотел иметь близкие отношения с ним. Он хотел быть с ним. Dieu a créé Adam pour être une bouteille d'eau. Бог сотворил Адама, словно, чтобы быть как бутылка воды. Malheureusement, l'adversaire est arrivé, il a séduit Adam. К великому сожалению, пришел враг и искусил Адама. Vous savez, j'aime beaucoup le mot adversaire. Je préfère le mot adversaire que Satan ou autre chose, mais Satan veut dire adversaire. Знаете, мне нравится слово именно противник, потому что мы говорим очень сатана, но мне нравится противник, потому что все равно сатана есть противник. Je vais lire quelque chose ici dans Matthieu 16, 23. Я прочту, что тут интересно в Матфея, 16 главу, стих 23. Matthieu 16, 23. Vous vous souvenez dans le jardin lorsque les soldats sont arrivés pour saisir Jésus-Christ? Вы помните, когда в Ильянском в сад Гефсиманский саду, когда пришли воины, чтобы арестовать Иисуса, Les disciples étaient avec Jésus et Pierre était avec eux. ученики были со Христом, и Петр также был с ним. Et pour protéger Jésus, pour ne pas que Jésus se fasse prendre par les soldats, И чтобы защитить Христа, чтобы Иисуса не взяли воины, Pierre a pris son épée et il trancha l'oreille. и Петр достал меч и отсек ухо. Je pense que Dieu n'a pas aimé. И мне кажется, что Богу это не понравилось. Nous allons lire ensemble, Matthieu 12, 23. Мы прочтем вместе Евангелие от Матфея, 12 главу, стих 23. Mais Jésus, se retournant, dit à Pierre, « Arrière de moi, Satan, tu mets en scandale, car tes pensées ne sont pas les pensées de Dieu, mais celles des hommes. » Иисус, обратившись, сказал Петру: «Отойди от меня, сатана, ты мне соблазн, потому что думаешь не о том, что Божие, но что человеческое». Est-ce que Pierre s'est transformé en un ange méchant? Non. Неужели Петр стал таким, как злым ангелом? Vous savez, on a eu notre pasteur qui nous a prêché sur les noms. Знаете, недавно наш пастор проповедовал нам об именах.
sur le nom puissant de Jésus-Christ, mais aussi sur l'importance des noms pour Dieu. On propowiada o ważności imienia Jezusa Chrysta, no także o ważność prosta imion. Cet ange qui était là au début à la création de Dieu qu'on appelait Lucifer. I ten angel, który był przy stworzeniu, którego zwali Lucifer, Lorsque Dieu a décidé de le jeter dehors, когда Бог решил избавиться от него, parce que Lucifer s'était rebellé contre lui, потому что Люцифер, он восстал против него, il a tout de suite commencé à ne plus l'appeler par ce nom. Il ne l'a plus appelé par le nom de с того Lucifer. момента Бог перестал его звать Люцифером, Les choses avaient changé, donc Dieu a donné un autre nom. потому что вещи изменились, поэтому Бог также дал ему уже другое имя. Et le nom qu'il lui a donné, c'est Satan. И имя, которое Бог дал, это Сатана. Si on regarde dans les racines, Satan, ça veut dire adversaire. И если мы увидим в корне, Сатана означает противник. Vous savez, il n'y a pas que les anges mauvais et les esprits mauvais qui peuvent être des adversaires. Вы знаете, что это не только злые ангелы или же злые духи, которые могут быть нашими противниками. Notre propre chair, Наша плоть, наша собственная плоть, notre также может быть propre chair противником. peut être appelée adversaire. Даже наша собственная плоть может быть назван противником. Et c'est exactement ce qui s'est passé ici. И это то, что именно здесь произошло. Quand Jésus a traité Pierre de Satan, Когда Иисус сказал Петру «Сатана», il l'a fait tout simplement parce que Pierre allait contre la volonté de Dieu. Иисус сказал это лишь потому, что Петр в этот момент шел против воли Бога. Donc, on peut voir que ce soit par les esprits mauvais ou par notre propre chair, l'homme est pécheur. Мы можем видеть, что независимо, это может быть через злые духи или же через нашу плоть, человек, он грешен. L'homme est pécheur parce que l'homme s'est débarrassé de son contenu. Человек грешен, потому что он избавился от своего содержания. Bien sûr, il ne savait pas ce qu'il faisait quand il a pris Конечно cette же. décision-là. Конечно же, он же не понимал, что он делал, когда он это решение принял. Mais cette décision-là a été prise et maintenant, on voit les résultats dans le monde. Но это решение было принято, и мы видим теперь последствия в мире. Ce vide est assez important. Эта пустота очень важна. Ah, je l'ai dit tantôt, le vide n'existe pas, mais pour quelque chose qui n'existe pas, ça fait beaucoup de bruit. Конечно, я сказал, что пустота не существует, но из-за того, что не существует, слишком много проблем из-за того, что не существует сейчас у нас. Lorsque l'on regarde les symptômes les plus apparents du vide dans cette société, Когда мы смотрим симптомы, самые явные симптомы пустоты в нашем мире, on peut voir, j'ai été voir du côté des Statistiques Canada cette semaine. я смотрел в Дании и даже Дания, статистика Канада, это государственное учреждение. Et j'ai vu le nombre de personnes par année qui s'enlevaient la vie. Я увидел столько людей в год заканчивают жизнь самоубийством. 1128 personnes juste au Québec par année qui réussissent 1128 человек только в Квебеке, à s'enlever la vie. Mais которым получилось именно лишиться своей жизни. 4500 autres font des tentatives. 4500 попытались. Et j'ai trouvé que le chiffre était grand, mais je vais garder ce chiffre. Я увидел, что число, оно большое, но я сохраню это число. Selon Statistique Canada, 340 000 personnes au Québec dans un an ont des idées suicidaires. Это правительственное учреждение пишет, что 340 тысяч человек в Квебеке имеют мысли о самоубийстве. Une personne sur 25. Другими словами, это один человек на 25. C'est assez incroyable. Это много. Vous allez à l'école, vous allez dans votre travail.
вы идете au в moins une personne школу, là-dedans qui y a на pas. своей работе, значит, где-то все равно хоть один человек такой есть среди ваших, которого вы видите. Wow. Impressionnant. Да, это просто... Ce n'est pas quelque chose qui est intéressant à parler, Конечно, мне интересно об этом говорить. mais c'est un symptôme que l'on voit Но это то, что мы видим. et qui peut nous montrer ce que le vide peut faire. И это показывает, это показатель для нас того, что может принести пустота. Ah, Martin, inquiète-toi pas, il n'y a rien qu'un ordinateur et Internet ne peut pas combler. А, Мартин, ты успокойся. Интернет и компьютер, они все заполнят. Ah, une grosse maison, c'est le fun. А, прекрасный большой дом, вот то, что нужно. Une belle voiture. Прекрасная машина. Une télévision 85 pouces avec un match des Canadiens. Телевизор 85 пус, там смотришь прекрасную игру. Канадien. Ну, Et je suis sûr que dans ces 340 000 personnes, il y en avait qui avaient toutes ces choses-là. но я убежден, что среди этих 340 тысяч человек, которые думают о самоубийстве, возможно, хоть у одного было все, что, о чем мы говорили, и дом, и машина, и все, что нужно. Je vais vous donner un exemple que vous connaissez bien, à partir de quelqu'un qui connaît bien, qui lui aussi avait télévision de 85 pouces. Я вам дам пример, которого вы точно знаете. У этого человека тоже было все, что нужно для жизни. C'est dans l'Ecclésiaste Это в книге Экклесиаста, 2, chapitre 2, de 3 à 11. 2 глава, с 3 по 11. Je vais le lire rapidement, ensuite mon frère le fera. Je résolus en mon cœur de livrer ma chair au vin, tandis que mon cœur me conduirait avec sagesse, et de m'attacher à la folie jusqu'à ce que je visse ce qui est bon pour les fils de l'homme de faire sous les cieux pendant le nombre des jours de leur vie. J'exécutais de grands ouvrages, je me bâtis des maisons, je plantais des vignes, je me fis des jardins et des vergers. J'y plantais des arbres à fruits de toute espèce. Je me créais des étangs pour arroser la forêt où croissaient les arbres. J'achetais des serviteurs et des servantes, et j'eus leur enfant né dans ma maison. Je possédais des troupeaux de bœufs et de brebis, plus que tous ceux qui étaient avant moi dans Jérusalem. Je m'amassais de l'argent et de l'or et des richesses des rois et des provinces. Je me procurais des chanteurs et des chanteuses et les délices des fils de l'homme, des femmes en grand nombre. Je devins grand, plus grand que tous ceux qui étaient avant moi dans Jérusalem. Et même ma sagesse demeura avec moi. Tout ce que mes yeux avaient désiré, je ne les en ai point privé. Je n'ai refusé à mon cœur aucune joie, car mon cœur prenait plaisir à tout mon travail, et c'est la part qui m'en est revenue. Puis j'ai considéré tous les ouvrages que mes mains ont faits, et la peine que j'avais prise à les exécuter. Et voici, tout est vanité et poursuite de vent. Книга Экклесиаст, 2 глава, я читаю с 3 стиха. «Вздумал я в сердце моем услаждать вином тело мое, и между тем, как сердце мое руководило с мудростью, придержаться и глупости, доколе не увижу, что хорошо для сынов человеческих, что должны были бы они делать под небом в немногие дни жизни своей. Я предпринял большие дела, построил себе дома, посадил себе виноградники, устроил себе сады и рощи, и насадил в них всякие плодовитые деревья. Сделал себе водоемы для орошения из них рощей, произошедших деревья. Приобрел себе слуг и служанок. Домашатцы были у меня также крупного и мелкого скота. Было у меня больше, нежели у всех бывших прежде меня в Иерусалиме. Собрал себе серебра и золота и драгоценности от царей и областей. Завел у себя певцов и певиц и услаждение сынов человеческих. Разные музыкальные орудия
И сделался я великим и богатым больше всех, бывших прежде меня в Иерусалиме. И мудрость моя пребывала со мною. Чего бы глаза мои не пожелали, я не отказывал им. Не возбранял сердцу моему никакого веселья, потому что сердце мое радовалось во всех трудах моих. И это было моей долей от всех трудов моих. И оглянулся я на все дела мои, которые сделали руки мои, и на труд, которым трудился я, делая их. И вот все суета и томление духа, и нет от них пользы под солнцем. Amen. Comprenez-moi bien, je ne dis pas qu'avoir de bonnes choses, c'est une mauvaise chose. Поймите меня правильно, я не говорю, что иметь хорошие вещи – это плохо. Et même dans l'Ecclésiaste, on peut voir, lorsque l'on lit, que c'est une bénédiction que Dieu donne à l'homme de jouir des choses qu'il lui donne. Даже в книге Екклесиаст мы читаем, что это благословение, когда Бог дает то, что у него есть. Si ça peut vous aider à votre confort, tant mieux. Конечно, если то, что Бог вам дает, может вам помочь, чтобы более-менее какой-то комфортно жить, это хорошо. Mais il ne faut pas être rempli de ces choses. Il ne faut pas que ces choses comblent votre vide. То есть, поймите одно, не нужно, чтобы эти вещи заполняли вашу пустоту. Vous savez, la plupart des gens disent qu'ils sont d'une certaine religion. Знаете, большинство людей говорят, что они принадлежат к той или иной религии. Et puis, je me suis posé la question, c'est-tu vraiment vrai? Parce que moi, ce que j'entends au travail, c'est que personne ne croit en rien. И я себе задал вопрос, это правда или нет? Потому что то, что я на работе слышу, вроде бы никто в Бога не верит. Ça doit dépendre des endroits parce que selon les statistiques, encore une fois, sur 7 milliards 700 millions de personnes sur Terre, 86% des gens se disent d'une religion. Это, наверное, зависит от местности, потому что если взять население планеты, 7 миллиардов 800 миллионов, из них Environ 86% des gens. где-то 86% людей говорят, что они какой-то религии принадлежат. Si la religion aux yeux n'est pas important pour combler ce vide, alors pourquoi 86% des gens s'en vont dans cette direction? Если религия не так важна, чтобы заполнить эту пустоту, тогда как это так, чтобы 86% этих людей каким-то образом верят? Il y a dans l'homme la pensée de l'éternité. В человеке есть мысли о вечности. Oui, quand le péché est arrivé, Dieu est parti. Да, когда пришел грех, Бог ушел. Mais Dieu a laissé quelque chose avant de partir. Но Бог, прежде нежели уйти, Он нечто оставил. Il a laissé ce petit quelque chose qui va vous agacer. Он оставил это маленькое, это что-то, которое постоянно как бы вот вас, тревожит вас. Qui va vous rappeler que vous êtes vide. Который постоянно напоминает вам, что пусто внутри. Pour te rappeler, toi à la maison et à tous ceux qui n'ont pas reçu le Seigneur Jésus-Christ dans leur vie. Чтобы напоминать всем, даже тем, которые сейчас дома находятся, которые еще не приняли Иисуса Христа. Ça va vous rappeler que vous avez déjà été une bouteille d'eau. Это напомнит вам, что когда-то вы были наполнены Богом. Vous avez déjà été rempli. Вы когда-то были наполнены. Ça existe une vie remplie. Да, такая жизнь наполненная существует. Bon, maintenant, vous êtes tous chrétiens. Но теперь вы все христиане. Vous comprenez de quoi je parle quand Вы je dis que понимаете, quand le Seigneur Jésus-Christ vient, il vous remplit. Вы понимаете, о чем я говорю, когда я выражаюсь такими словами, что Иисус Христос придет, и Он наполнит вас. Amen. Аминь. Je me souviens très bien aussi des années où je n'appartenais pas à Jésus-Christ. Я тоже помню те годы, когда я не принадлежал Иисусу Христу. On pensait à rien. Я ни о чем такого не думал. On allait avec l'air du temps. Мы просто шли, как время ведет, так и жил. On faisait ce que tous les autres faisaient. Мы делали все, что остальные делали. Ah, on avait plein de pensées sur ce qu'on allait faire plus tard. И у нас было много идей о том, что мы должны делать в будущем.
Mais ça tout dans la même direction. No, все эти мысли только в одно направление. Ah, plus tard, je vais faire un bon métier, Когда-то у меня будет хорошая профессия, je vais gagner de l'argent. у меня будет много денег, Moi, je vais avoir une Mercedes. Non, non, je у préfère меня une будет BMW. Мерседес. Не, наверное, лучше BMW. C'est sûr que les choses ont changé quand Jésus-Christ est venu habiter à l'intérieur de vous. Но, скорее всего, что-то изменилось, когда Иисус вошел внутри меня. Et on peut dire maintenant, je suis chrétien, le vide, je ne connais plus ça. И теперь можно говорить, что я теперь христианин, и эту пустоту я больше ее не знаю. Amen, je suis content pour vous. Амен, я рад за вас. Mais ça se peut que des fois, il y ait un peu d'espace. Но, знаете, иногда, может быть, какой-то час, все равно какое-то есть пространство, остается там. Ça se peut qu'il reste des endroits où c'est pas rempli. Возможно, есть какие-то места еще, где не заполнены. On était vide de notre contenu original. Мы были пустыми от нашего оригинального содержания. Le Seigneur Jésus-Christ est venu habiter à l'intérieur de nous par son esprit. Господь Иисус Христос пришел и начал обитать внутри нас. Amen. Амен. Mais ça prend un petit peu plus que ça. Но нужно немножко больше, чем просто это. On peut toujours se dire, je suis sauvé, il n'y a pas de problème, j'ai fait le pas, j'ai plus grand-chose à faire. Всегда мы можем говорить, я уже спасен, нет проблем, я уже сделал первый шаг, ну, все хорошо теперь. Ah, votre avenir est assuré. Мое будущее обеспечено. C'est vrai. Это правда. Mais Dieu ne vous a pas demandé d'exister. Бог не просил вас просто существовать. Il vous a demandé de vivre. Бог просил, чтобы вы жили, а не просто существовали. Abraham Lincoln, Абрам Линкольн, pour ceux qui ne connaissent pas, c'est le 16e président des États-Unis. Il a vécu premier mandat en 1860, quelque chose comme ça. для тех, которые не знают, это 16-й президент Соединенных Штатов Америки. Он жил где-то в 1600 там. Вот. Il a dit quelque chose d'intéressant. Он сказал что-то очень интересное. Ce qui est important, ce n'est pas le nombre d'années que vous avez dans votre vie. Он сказал, важно не сколько лет сколько времени вы живете. Mais c'est la quantité de vie qu'il y a dans vos années. Он сказал такие слова. Важно не сколько лет вы жили или прожили уже, но столько жизни были в этих годах, которые вы прожили. Vous pouvez passer toute votre vie chrétienne à flotter, vous ne coulerez pas. Вы можете провести всю вашу жизнь христианскую, вы только как вы так просто на поверхности, и вы, конечно, не тонете. Mais Dieu veut vous apprendre à nager. Но Бог хочет научить вас также плавать. Encore plus. Еще больше. Dieu veut vous montrer à marcher sur l'eau. Бог хочет научить нас ходить по воде. Et puis un jour, vous allez voir, vous allez voler. И однажды вы увидите, что вы будете летать. Le zèle. Дерзновение. Le zèle, Дерзновение. c'est ce qui va vous sortir de ce vide. Это то, что позволит вам выйти из этой пустоты. Oui, je viens de dire que Jésus-Christ vous remplit lorsque vous venez à lui. Да, конечно. Я сказал об этом. Иисус Христос наполняет вас, когда вы приходите к Нему, к Богу. C'est vrai, wow, c'est fantastique. Это правда. Вау, фантастика. Mais si ma bouteille d'eau est remplie jusqu'ici, Но если моя бутылка заполнена до горла, c'est bien, je suis rempli. да, я заполнен. Mais si je déborde, Но если я переполню, il va en avoir pour les autres. если я переполню, тогда будет переливаться, и другие тоже смогут воспользоваться. C'est le but de la vie chrétienne. Это цель христианской жизни. Si Dieu vous remplit et veut vous remplir, Если Бог наполняет вас и желает еще наполнить, c'est pas pour que vous arriviez jusqu'ici de l'eau. это чтобы вам вода не была просто до пояса. Bon, on peut utiliser nos jambes quand on est rendu là. Конечно, мы можем еще наши ноги, если до пояса вода, я могу еще ходить нормально. Vous utilisez vos bras pour travailler pour Dieu. Il faut se remplir jusque-là. Но вы хотите использовать ваши руки, чтобы для Бога работать, вам нужно заполниться до плеч. Vous voulez parler de lui. Il faut que ça se rende jusqu'à la bouche. Вы хотите говорить о нем, надо, чтобы вы были наполнены до ваших уста. Vous voulez que vos pensées restent en Jésus-Christ. Вы хотите, чтобы ваши мысли остались во Христе? Il faut que ça monte jusque-là. Тогда
Bog vavs zapolit prama do galavi, do Mais Dieu makushki. ne veut pas arrêter là. No bog ni kuchitak tam остановиться. Non. Нет. Vous connaissez Dieu. Il est exigeant. Вы знаете Бога, Он требовательный. Dieu veut que ça déborde. Бог желает, чтобы это переполняло. Offrez une PlayStation à votre enfant de 5 ans. Знаете, подарите игровую приставку вашему ребенку, которому 5 лет. Vous attendrez pas avant de voir la réaction. Вам не нужно будет долго ждать, чтобы увидеть его реакцию. Wow! Вау! Il va vouloir tout de suite l'installer. Он захочет сразу его установить. La première chose qu'il va faire quand il va arriver à l'école le lendemain, c'est de le dire à tout le monde. И самое первое, что он сделает в следующий день, когда он пойдет в школу, это всем друзьям рассказать. Même à ceux qui ne connaissent pas. Даже те, которых он не знает. Wow! Вау! Il va être rempli. Он будет наполнен. Ouais, Martin, tu sais, c'est pas tout à fait la même chose, là. Ну, Мартин, понимаешь, это же не одно и то же. Tu parles d'un PlayStation, tout le monde aime les PlayStation, c'est dans l'air du temps. Ты сейчас говоришь о какую-то игровую приставку. Конечно, все хотят иметь приставку, потому что это что-то, которое нужно в наше время. C'est pas la même chose. Je suis au travail. Это не Je то же parle самое. de toi, mon Dieu. Это же не то же самое. Я на работе, я же говорю о тебе, Боже. Les gens alentour me regardent. И когда я говорю о тебе, люди вокруг меня на меня так смотрят странно. Je le vois dans leurs yeux. Ils aimeraient ça que je me taise. Я вижу по их глазам, что их мечта, чтобы я замолчал. Oui, ça se peut. Да, возможно. Nous sommes dans la noirceur. Мы в темноте. Ça se peut que ce soit possible, ce genre de réaction. Возможно, это будет возможным такая реакция. C'est vrai. Это правда. Mais on ne vous a pas donné une PlayStation. Но вам не подарили PlayStation. On vous a donné beaucoup plus. Вам дали не приставку просто, а намного больше. Beaucoup plus. Намного больше. Je vais lire maintenant dans Psaume 69. Я сейчас прочту Псалом 68. Bon, vous connaissez tous vos Bibles par cœur, vous savez à peu près ce que je vais dire. Вы знаете свои Библии наизусть, поэтому я убежден, что вы знаете, о чем сейчас я буду говорить. Psaume 69, 8 à 10. Je tiens à préciser que pour vous, dans la Bible russe, c'est 68. И сейчас прочтем Псалом 68. Psaume 69, 8 à 10. Псалом 68 с 8 по 10. Car c'est pour toi que je porte l'opprobre, que la honte couvre mon visage. Je suis devenu un étranger pour mes frères, un inconnu pour les fils de ma mère, car le zèle de ta maison me dévore. Ибо ради тебя несу я поношение, и бесчестием покрывают лицо мое. Чужим стал я для братьев моих и посторонним для сынов матери моей. Ибо ревность по доме твоем снедает меня, и злословящих тебя нападают на меня. Wow! C'est le zèle que ça prend. Это то дерзновение, которое нужно, именно ревность. Dans Jean 7, 37, В книге Евангелия от Иоанна, 7 главу, стих 37, le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus se tenant debout s'écria, « Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Celui qui croit en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein, comme dit l'Écriture. » в последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря, «Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой». Des fleuves d'eau vive. Реки воды On ne parle pas живой. d'une bouteille d'eau. Там не бутылка воды. Ah, peut-être que vous êtes petit. Да, возможно, вы маленький. J'ai beaucoup aimé d'ailleurs l'intervention, l'enseignement de notre frère sur le violon. Мне очень сильно понравилось, когда наш брат говорил сегодня о скрипке. Ça m'a beaucoup touché. Это сильно коснулось меня. Et je me rappelais à quel point j'étais un violon, qui manquait des cordes. Я теперь просто осознал, насколько я был скрипкой, только у которой не были струны.
qui n'a pas de l'air neuf, qui a de l'air vieux, la peinture commence à décaper. Знаете, конечно, там старый там инструмент уже краска уже отходит. Un instrument que la vie a échappé à plusieurs places. Знаете, инструмент, который жизнь роняла во многих местах. Ah oui, j'ai de l'air de rien. Мой вид, ну, никчемный. Mais Dieu a vu quelque chose. Но Бог увидел что-то. Wow. Вау. Il n'a pas vu l'instrument que j'étais quand il m'a ramassé. Бог не увидел инструмента, которым я был, когда Он нашел меня. Il a vu l'instrument que j'allais devenir. Он увидел меня тем инструментом, которым я должен стать. Quand Dieu vous remplit, Когда Бог наполняет вас, et quand il continue de vous remplir, и когда Он продолжает наполнять вас, wow, ça déborde. это переполняет. Et on ne parle pas de bouteilles d'eau ici. И мы не говорим здесь о бутылке воды. C'est le Seigneur qui a dit, vous allez faire de plus grandes choses que moi. Это Бог сказал, что вы сделаете больше, чем я. Moi, faire des plus grandes choses que ce que Jésus a fait sur terre. Именно я, Мартин, буду делать намного больше, чем Иисус сделал. Je pense que j'ai encore du chemin à faire. Я думаю, что у меня еще путь впереди. Много времени Mais передо si мной. Dieu l'a dit, c'est parce qu'il y a une raison. Но если Бог сказал об этом, значит, есть причина. Il a commencé à prêcher à l'âge de 30 ans. Он начал проповедовать, когда ему было 30 лет. Il est mort à 33. Он умер, когда ему было 33. Il a fait tout le Nouveau Testament en 3 ans. Он сделал весь Новый Завет за 3 года. Wow. Вау. J'ai du chemin. У меня еще путь есть. Ce que ça prend, c'est le zèle. То, что нужно, это дерзновение. Bon, je vais tout de suite. Colin, j'en aurais pour 2 dimanches. Je vais tout de suite écourter un petit peu. Je vais aller tout de suite à Matthieu 12, 43. Сейчас я пойду в Евангелие от Матфея, 12 главу, стих 43. Matthieu 12, 43. Матфея 12, 43 стих. Pourquoi le vide est dangereux pour les enfants de Dieu? Почему пустота опасна для детей Божьих? Lorsque l'esprit impur est sorti d'un homme, il va par des lieux arides cherchant du repos. Il n'en trouve point. Alors il se dit, je retournerai dans la maison dont je suis sorti. Et quand il arrive, il la trouve vide, balayée et décorée. Il s'en va, il prend avec lui 7 autres esprits plus méchants que lui. Ils entrent dans la maison, s'y établissent. Et la dernière condition de cet homme est pire que la première. Il en sera de même pour cette génération méchante. Матфея 12 глава с 43 стиха. Когда нечистый дух выйдет из человека, то ходит по безводным местам, ища покоя, и не находит. Тогда говорит, возвращусь домой, откуда я вышел. И пришедший находит ее незанятым, выметенным и убранным. Тогда идет и берет с собой 7 других духов, злейших себя, и вошедшие живут там. И бывает для человека того последнее хуже первого. Так будет и с этим злым родом. Bien sûr, Конечно, ça s'adresse aux gens qui sont dans le monde. конечно, это обращено к тем людям, которые еще в мире. Mais ça nous montre une chose. Но это нам показывает одну вещь. Lorsqu'il y a un vide, il y a quelque chose qui va le remplir. Это показывает нам один принцип. Там, где пустота, там что-то придет наполнять. La nature et Dieu n'aiment pas le vide. Природа и Бог ненавидят пустоту. S'il y a de la place, ça va être rempli. И если есть место, то она будет заполнена. Ça va être rempli par quoi? Но чем она будет заполнена? Parfois, vous savez, c'est difficile. On a des péchés qui restent. Знаете, иногда сложно. Есть у нас грехи, которые остаются. Tant mieux si ça vous est pas arrivé. Amen. Слава Богу за вас, если к вам это не относится. Слава Богу за вас. Mais moi, ça m'est arrivé. Но со мной это уже случалось. Il y avait quelque chose qui restait et qui m'agaçait. Было что-то, которое еще оставалось в моей жизни, которое меня просто мешало. Et je priais, je demandais à Dieu, écoute, aide-moi à enlever ça.
Я молился, я просил, Боже, ну помоги мне, ну убери это, помоги мне убрать все это. Et malgré le fait que je demandais, ça restait. И несмотря на то, что я просил, оно оставалось. J'ai dit, Caroline de Bin, j'ai demande de m'enlever ça, ça s'en va pas. Я сказал, Господи Боже, ну что творится? Я прошу, это не уходит. Qu'est-ce que je peux faire? Что я могу делать? J'ai compris à un moment donné, lorsque j'ai lu ce passage, Я понял однажды, когда я прочел этот отрывок. il y a une façon de régler ce genre de problème. Есть способ, как такие вопросы решать. Donnez-moi quelques secondes, Дайте мне несколько секунд, je vais faire mon petit montage. я вам покажу что-то. Moi, je vais mettre une belle petite nappe en plastique. У меня, есть даже... Les filles, ils n'aimeront pas que je mette de l'eau sur mon plancher. Bon, ça devrait suffire. Но C'est très simple. это очень просто. Oui, ça a l'air même trop simple. Mais je suis habitué à l'école du dimanche avec les enfants. Кажется слишком просто, но я привык. Я же учитель в воскресной школе. Mais c'est pas grave, vous êtes des enfants de Dieu, ça fait pareil. Ничего страшного, вы тоже дети Божьи, одинаково. On fonctionne beaucoup avec nos yeux. Hein. Мы очень часто, больше всего действуем как, нашим зрением, те, что мы видим. L'impact d'une petite démonstration, des fois, rentre dans la tête un petit peu plus. Знаете, влияние того, что мы видим, того, что мы показываем, может остаться у нас намного дольше, чем слова. Bon, une belle petite orange en plastique. Знаете, у меня есть C'est mon péché. апельсин, пластмассовый, Je mets ça dans le fond пластиковый. et j'essaie de faire des efforts pour aller le chercher. И я его туда бросил, и я хочу как-то его оттуда забрать. Mes mains sont trop grosses pour rentrer. Но мои руки слишком большие, чтобы войти. Je peux aller chercher une paire de pinces, mais à la grosseur que ça a, je ne serais pas capable d'aller chercher. Даже если я найду плоскогубцы, сложно будет оттуда вытащить. Je vais utiliser un autre moyen. Я буду использовать другой способ. Je vais remplir l'espace par quelque chose d'autre. Я заполню это пространство чем-то другим. Je vais prier Dieu. Я буду молиться Богу. Je vais demander à mes frères de prier pour moi. Я буду просить моих братьев молиться за меня. Je vais lire ma parole. Я буду читать Слово. Je vais me mettre à chanter. Я начну петь. À tous les jours, je vais penser à Jésus-Christ, Каждый день я буду думать об Иисусе. même lorsque je travaille. Даже когда я работаю. C'est le fun? Это же прекрасно. Wow. Вау. Легко достал. Et Dieu veut pas juste que vous fassiez ça. И Бог не хочет, чтобы вы просто так делали. Il veut que ça déborde. Он Désolé, хочет, c'est pas grave. чтобы переливалось. Bon, ok, je ramasserai. Слава Богу, есть кому убирать церковь, его жена. Хорошо. Chérie, peux-tu venir ici, s'il te plaît? Дорогая, подойди, пожалуйста. Ah, elle est à l'extérieur. Bon, c'est pas grave. Ça arrive. Vous savez, ça prend toujours un petit peu plus de temps aux femmes, Знаете, всегда женщинам нужно немножко больше времени, mais c'est pour qu'ils se mettent belles. но это для того, чтобы они стали намного красивее. Вас зовут, пожалуйста. Hola, est-ce que tu peux venir ici, s'il te plaît? Подходи, Оля, пожалуйста. Merci. Спасибо. La vie que Dieu nous donne peut être considérée comme un élastique. Жизнь, которую Бог нам дает, мы можем сравнить с резиной. On part d'ici et Dieu veut qu'on arrive là. C'est son but, c'est son plan dans notre vie. Мы начнем отсюда, но Бог желает, чтобы мы туда подошли. Это его план в нашей жизни. Bon, on a quand même de l'espace. Hein? Dieu, il ne nous dit pas exactement comment le faire. Il nous demande juste où aller. Конечно, у нас еще есть немножко пространства. Бог не показывает нам, как, но Он просто говорит, идти, Он говорит направление. Ну, как оставляет нам время.
Et parfois, on veut vraiment pas aller dans la même direction. Иногда мы не хотим пойти в то же самое направление. Dieu nous permet de le faire. Бог позволяет нам это делать. Mais à toutes les fois que vous allez vous éloigner, Но каждый раз, всякий раз, когда вы желаете немножко отойти, et plus vous allez vous éloigner, и чем больше вы желаете уйти, plus vous allez sentir que la force est grande тем вы почувствуете, что сила, сопротивление большая, pour que vous reveniez. для того, чтобы вы вернулись. C'est comme ça que Dieu fonctionne. Вот как Бог трудится. Dieu vous demande d'être zélé. Бог просит, чтобы у нас было дерзновение. Il ne vous demande pas de ne pas écouter votre match de hockey des Canadiens. Он же не говорит, что вы там не слушали там вашу игру. Mais ce qui est important, c'est de faire ce que Dieu vous demande à vous. Но то, что важно, это сделать то, что Бог просит вам лично. Merci, chérie. Спасибо, дорогая. Là, je fais plein de dégâts, c'est elle qui ramasse à la maison. Это еще ничего страшного. Дома то, что я творю, и она всегда помогает, слава Богу. C'est juste des petits exemples pour vous montrer Это просто такие маленькие примеры, чтобы вам показать, que lorsque vous êtes rempli, что когда вы наполнены, tous les problèmes qu'il va y avoir dans votre vie vont s'en aller. все проблемы, которые в вашей жизни, они уйдут. Vous n'avez pas besoin de dépenser de votre temps à essayer de régler un problème. Вам не нужно постоянно думать, как бы это решить, как бы это решить, как бы это решить. Prenez votre temps pour vous diriger vers Dieu. Возьмите свое время и направьтесь к Богу. OK, la Bible, il y a beaucoup de pages. Hein? А, Библия, знаете, там много страниц. Ah, il y a trop de pages, il y a trop de choses à voir. А, много страниц, там слишком много там читать. On va essayer de réduire ça à une seule chose, ça va être plus simple. Попробуем это просто уменьшить на одну вещь, и это просто будет для нас. Tout le monde aime les choses faciles. Всем нравятся простые вещи. Le premier commandement. Первую заповедь. Quel est le premier commandement? Какая первая заповедь? Aime ton Dieu de tout ton cœur, de Возлюби toutes tes Господа forces, всем de toute сердцем, ta всей pensée. силой и всеми мыслями твоими. On va arrêter ça là. Мы остановимся здесь. Si vous faites ça, Если вы это делаете, c'est incroyable. это Dieu ne veut потрясающе. pas que vous restiez assis. Dieu ne veut pas que vous restiez là où vous êtes. Бог не желает, чтобы вы просто сидели, чтобы вы оставались там, где вы есть. Dieu est avec vous dans la voiture. Бог с вами в машине. C'est lui qui est au volant. Он за рулем. C'est lui qui tourne à gauche ou à droite. Он именно поворачивает налево или Направо, направо. направо. Mais c'est lui qui appuie sur c'est toi qui appuies sur l'accélérateur. Но это ты нажимаешь на газ. Si tu n'appuies pas sur l'accélérateur, ça avancera pas. И но если ты на газ не будешь нажимать, машина никуда не поедет. Même s'il tourne à gauche ou à Даже droite, если он направо повернет или vous налево, irez nulle part si вы tu appuies. никуда не доберетесь. Si tu pèses pas sur le gaz. Если ты не нажмешь на газ. Dieu vous demande pas juste d'être rempli. Бог не желает просто, чтобы мы были наполненными. Dieu vous demande de grandir. Бог желает, чтобы мы росли. Il y a beaucoup de choses à dire. Je vais sûrement être obligé de revenir un autre dimanche pour parler de la croissance. Конечно, есть много о чем можно говорить. Я, конечно, наверное, вернусь следующий dimanche prochain. Я, наверное, вернусь в следующее воскресенье, чтобы говорить о росте. Mais le début, c'est les vitamines, c'est les protéines. C'est tout ce que vous pouvez rentrer à l'intérieur pour grandir. Но начало это всегда эти витамины, эти протеины, все, что поможет вашему организму расти. Впитывайте. Soyez remplis. Наполняйтесь, Soyez наполняйтесь. remplis. Наполняйтесь, наполняйтесь. J'ai trop parlé, je pourrais juste dire ça. Soyez remplis. Я слишком много говорил, я просто мог молча Soyez сказать. remplis. Просто наполняйтесь. Soyez remplis. Наполняйтесь. Soyez remplis. Наполняйтесь. Débordez. Переливайтесь. C'est ce que Dieu vous demande. Вот то, что Бог хочет от нас. Ce n'est pas une option. Это не какая-то возможность, которую он вам дает. C'est ce que Dieu vous demande. Это не выбор какой-то, это то, что Он просит вам делать. Bon. Maintenant, Теперь, étant donné que Dieu ne fait jamais rien dans le vide, из-за того, что Бог ничего не делает в пустоту, Dieu nous a donné quelque chose d'autre Бог нам дал что-то другое, pour ne pas qu'il y ait de vide. чтобы не было пустоты. Le repas du Seigneur. Это стол Господний. Le Seigneur veut qu'on se souvienne. Бог желает, чтобы мы вспоминали.
Le Seigneur veut Bog хочет, qu'on puisse se souvenir. чтобы мы вспоминали. Il y a le vin, il y a le pain, Есть вино, есть хлеб, или виноградный сок, есть хлеб. et Dieu nous a donné ces symboles qui sont puissants et forts И Бог нам дал эти символы, которые очень сильные и мощные, pour que l'on puisse se souvenir. чтобы мы вспоминали. Dieu n'aime pas les espaces vides. Бог не любит пустоту. Il ne veut pas qu'il y ait des espaces vides en vous. Он не желает, чтобы были пустые места, какое-то пространство в вас. Et il connaît l'homme, c'est lui qui l'a construit. Но он знает человека, именно он сотворил человека. OK, je vais lui donner quelque chose pour qu'il se souvienne. Значит, я ему дам что-то, чтобы он вспоминал. Oui, c'est de la répétition peut-être. Да, это как-то постоянно, как одно и то же. Мы повторяем одно и то же. C'est une bonne chose. Это хорошая вещь. Parce que ce qui nous entoure présentement, c'est le monde. Потому что все, что нас окружает, это мир. Ce qui nous entoure présentement, c'est le vide. То, что нас наполняет сейчас, это, с другой стороны, это пустота. Le seul qui est capable de nous remplir, c'est lui. Единственный, который способен наполнить, это он. Le Seigneur Jésus-Christ nous a donné deux symboles. Господь Иисус нам дал две святыни. Celui du pain et du vin. Это святыни хлеба и святыни вина. Celui de sa vie et de son sang. Святыни своей жизни и святыни своей крови. Le pain représente tout le temps qu'il a passé ici avec nous. Хлеб олицетворяет все это время, которое он провел с нами здесь. Son témoignage. Его свидетельство. Toutes les actions qu'il a fait dans sa vie. Все, что он совершил в своей жизни. Et le sang représente son sacrifice sur la croix. И кровь олицетворяет жертва на кресте. Toute sa vie, Jésus-Christ a amené le témoignage comme quoi il était Fils de Dieu. Всю его жизнь он всегда показывал, именно он свидетельствовал о том, что он Сын Божий. Toute sa vie, il a amené le témoignage qu'il était Dieu. И всю свою жизнь он свидетельствовал о том, что он Бог. Et malgré le fait qu'il soit Dieu, il n'a pas arraché cette position-là. И несмотря на то, что он был Богом, он просто не вырвал эту позицию. Il est monté sur la croix. Он пошел на крест. C'était pas juste une façon de mourir. Это не был просто способ, как можно умереть. C'était la façon dont on faisait mourir les criminels. Это то, как именно Ceux qui n'étaient pas aimés de la société. это то, как должны были умереть те, которые были бандитами и так далее, и так далее. Ceux qu'on rejetait. Те отверженными. Et Dieu l'a fait. И Бог это сделал. Dieu l'a fait pour vous. Бог это сделал для вас. Il y a beaucoup de parents dans la salle. Il y a beaucoup de parents à la maison. Есть много родителей в зале, есть много родителей дома. Et même si un ami arriverait à la maison, un ami qui est très cher à vous, Даже если какой-то друг вам приедет, друг, который вам очень дорог. j'ai une maladie très rare. У меня есть такая очень редкая болезнь. Et la seule façon que je puisse survivre, И единственный способ, как мне выжить, c'est de prendre la moelle osseuse de ta fille. я болею неизлечимой болезнью. И единственный способ, как мне выжить, это надо, чтобы взяли мой костный мозг твоей дочки. Je suis très triste pour toi, mon ami. Но извини, дорогой, мне жалко тебе. Mais c'est sûr que je ne donnerai pas la vie de ma fille pour toi. Я не отдам жизнь моей дочке ради тебя. On s'entend, c'est ma fille. Давай договоримся, это моя дочь. Je ne donnerai pas sa vie pour toi, même si je t'aime beaucoup. Даже если я тебя очень сильно люблю, но я ее не пожертвую ее жизнь ради тебя. Je suis désolé, je ne peux pas rien faire pour toi. Мне жалко, конечно, но я не могу ничем помочь. Dieu n'a pas juste donné son Fils. Бог не просто дал своего сына. Il l'a fait pour quelqu'un qu'il détestait. Он это сделал ради человека, который его ненавидел. Il l'a fait pour quelqu'un qui était vide. Он сделал это ради человека, который был пустым. Il l'a fait pour quelqu'un qui voulait rien savoir de lui. Он сделал это ради человека, который ничего не хотел узнать о нем. Et il l'a fait. Но он это сделал. Et vous me dites que Dieu nous aime pas? И вы мне скажете, что Бог нас не любит? Wow!
Видите? La croix, c'est le symbole ultime que Dieu nous aime. Крест, именно это символ, который показывает нам, что Бог любит нас. Il faut se souvenir. Мы должны вспоминать. On va distribuer maintenant. C'est un symbole tellement fort Это символ, который настолько сильный, que Dieu nous dit, avant de le prendre, что Он говорит нам, прежде нежели его принимать, faites attention à ce qu'il y a dans votre cœur. обратите внимание, что внутри вас. Faites attention à ce qu'il y a dans vos pensées. Будьте внимательны, что же, какие у вас мысли. Je veux vous remplir. Я хочу вас заполнить. Je veux voir qu'il y a en vous la bonne raison pour laquelle vous êtes ici. Я хочу быть уверенным, что внутри вас есть именно настоящая причина, почему же вы здесь. Vous n'êtes pas ici pour boire et manger. Вы здесь не для того, чтобы просто кушать или же пить. Vous êtes ici pour vous souvenir de ce que Dieu a fait pour vous. Вы здесь, чтобы вспоминать то, что Бог совершил для вас. Jusque où Dieu a été pour vous remplir. Смотрите, на что Бог пошел, чтобы заполнить вас. Vous étiez vide, moi le premier. Вы были пустыми, и я первый. Et Dieu savait ça. И Бог знал об этом. Il vous a aimé assez pour faire quelque chose. Он настолько вас возлюбил, что Он сделал что-то. Il s'est fabriqué un corps, il est venu habiter dans ce corps, il est venu mourir pour vous. Он взял тело, Он жил в нем ради вас. Ces signes sont très importants. Знаете, все эти святыни, они очень важны. On va prendre maintenant un court instant pour rentrer à l'intérieur de nous Мы возьмем некоторое время, просто будем размышлять. et régler les choses qu'on a réglées devant lui. Мы будем размышлять внутри себя. Мы будем рассуждать внутри себя, чтобы привести в порядок некоторые вопросы. Merci, mon Dieu, pour tout ce que tu as fait. Спасибо, pour nous. Господь, за все, что Ты совершил для меня. Merci, mon Dieu, pour ce sacrifice. Спасибо, Господь, за Твою жертву. Sois avec nous, Seigneur, pendant qu'on prend ce pain. Будь с нами, когда мы принимаем этот хлеб. Entre à l'intérieur de nous, Seigneur. Remplis-nous. Войди в нас, наполни нас. Prenons le pain maintenant. Возьмем хлеб теперь. Dieu a aussi pris la coupe. Он также взял чашу. Il a dit à ses disciples, faites ceci en mémoire de moi. И он сказал ученикам своим, делайте это в мое воспоминание. Et à chaque fois que vous en boirez, vous annoncerez le retour du Seigneur Jésus-Christ. И каждый раз, когда вы будете пить, вы провозглашаете его возвращение. Buvons. Мы можем участвовать. Аллилуйя. Ah, qu'il est bon d'appartenir à Dieu. Как прекрасно Вау! принадлежит Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Il faut que je fasse attention. Wow. Вау. Je vais maintenant apporter les offrandes. Теперь это время для пожертвования приношения. Vous savez, les offrandes sont importantes quand même. Вы знаете, пожертвования, они важны. Oui, c'est vrai, lorsqu'on parle de vide, on parle de vide spirituel.
Da, kada my говорим о пустоте, мы говорим о духовной пустоте. Mais nous vivons dans ce monde est matériel. Но мы живем в этом мире, этот мир, он материален. On va maintenant prier pour que le Seigneur Jésus puisse mettre sa main sur nos offrandes. Мы будем теперь молиться, чтобы Господь Иисус, Он благословил наши приношения. Christ, mon Dieu, roi du monde. Господь, Царь мира. Seigneur, c'est toi, Seigneur. Господь, это Ты. C'est toi, Seigneur, qui donne les choses. Ты даешь. C'est toi qui nous donne notre travail. Ты нам даешь нашу работу. C'est toi qui nous donne tout ce qu'on a dans notre vie. Ты нам даешь все, что у нас есть в жизни. Seigneur Dieu, aide-nous, Seigneur, à faire de la place dans notre cœur pour toi. Господь, помоги нам иметь место для Тебя. Aide-nous, Seigneur, à te redonner ce que tu nous donnes, Научи нас возвращать Тебе то, что Ты нам даешь, afin de combler les besoins physiques et matériels ici à l'Église. чтобы восполнять все нужды церкви. Mais bien plus, Seigneur. Но не только это, но и намного больше, Господь. Nous avons aussi une boîte, Seigneur, d'offrandes pour l'Ukraine. У нас также есть пожертвования для Украины. Il y a aussi beaucoup de besoins là-bas. Там также есть много нужд. Christ, Seigneur, bon Dieu, béni. Господь Иисус, благослови. Tu es capable de transformer quelques poissons et quelques bouts de pain, Seigneur, pour nourrir des milliers de personnes. Ты способен трансформировать, изменить, умножить несколько рыб и хлебов. De la même façon, tu es capable de multiplier cet argent. Тем же путем ты способен умножить эти финансы. Alors je te demande, Seigneur Christ, en ton nom, de bénir cet argent. И я прошу Тебя, Господь, во имя Твое, благослови эти финансы. Merci, Seigneur Christ. Спасибо Amen. Тебе, Господь. Аминь. Аминь. Merci beaucoup pour ce beau dimanche. Спасибо за это прекрасное воскресенье. Encore une fois, je vous rappelle qu'aujourd'hui, c'est la seule journée où vous pouvez vivre. Еще раз я вам повторяю, что сегодня это единственный день, когда вы можете жить. Alors ce n'est pas demain la meilleure journée pour être rempli. Знаете, лучший день, чтобы быть наполненным, это не завтра, C'est aujourd'hui. это сегодня. C'est pas demain la meilleure journée pour faire du zèle. Это не завтра лучший день, чтобы иметь дерзновение по Богу. C'est aujourd'hui. Это сегодня. Suivez la petite voix, Следуйте за этим голосом, внутренним голосом, который вам говорит. celle que l'Esprit vous murmure aux oreilles. То, что Дух вам говорит на ухо. Et c'est différent pour chacun de nous. Это, конечно, разное. Это Бог говорит каждому из нас по-разному. Dieu vous demande de faire ce qu'il vous le demande. Бог просит вам делать то, что Он вам просит. Ne regardez pas votre frère, votre sœur. Не смотрите там вашего брата, вашу сестру. Dieu vous demandera peut-être pas la même chose. Бог, возможно, вас не попросит то же самое. Faites tout simplement ce que Dieu vous demande. Просто делайте то, что Бог вас просит делать. Approchez-vous de lui. Приблизьтесь к Нему. Laissez-vous remplir par sa présence. Будьте наполнены Его присутствием. Et vous avez vu, toutes les autres cochonneries vont s'en aller. Вы видите, что все остальное, все, что было там, она уйдет. Merci Seigneur encore une fois pour ce beau dimanche. Спасибо, Господь, еще раз за это прекрасное воскресенье. Merci à la maison. Merci. Спасибо Ici. за тем, которые были Bonne дома. semaine. Хорошей недели. Merci beaucoup. Amen. Спасибо большое. Аминь. С миром Божьим.